Иван Андреевич Крылов. Басня «Лебедь, рак и щука». Когда в товарищах согласия нет, на лад их дело не пойдет, а выйдет из него не дело, только мука. Однажды лебедь, рак да щука вместе с поклажей в воз взялись, и вместе трое все в него впряглись. Из кожи лезут вот, но возу все нет ходу. Поклажа бы для них казалась и легка. Да лебедь рвется в облака, рак пятится назад, а щука тянет воду. Кто виноват из них, кто прав, судить не нам, да только воз и ныне там.